Kijev u silnici, ja čitam da je očito tako hrašao, to što vidim na poziciji point guarda. Oći hrašao kompletovan sastav. Dobavili na skorosti, dobavili na razredetivnosti. Njih bolšo je pit u međugodinu koji je ljohki i, i podzvižni, sa oći hrašim kaženstvom djelati block shot-e. I u bazi napadenja sa hrašim cenjima, s polu polukrugom, to što vidim u tih ostalih Zimmermann također svi znaju, novog, tođe amerikanca. Uh, Karošov hvala li se igrao, već ne mogu igrati, ljudi znači mnogo pika i rola, prohvata, širene, zbrosa, brska. Pošto na komandu je Vodoljan, Otvrčenko i kompanija koja je Karošov rasaj. I tako, na moj prvi zdan je zdjelana takva komanda, koja je taj god, ja ne znam kakav je prošli god, ne, ne, ne reći ražiti to što u njih tada, do momenta kada pa kaj ih čo igrali e, Lipov e, kada bila uopšte jedin žorski koji su peli iz desnih komanda. Šta ću dajem s sa plahim uopšte amerikanskim legionerima, imam da bude komanda, za respekt. Начало сезона для каждой команды – это испытание, это новая, первая игра, и вытекающие отсюда последствия. То есть это больше э, психология, более э, большой роль играет то, как настроится команда. И тут неважно, будет это аутсайдер номинальный да, или же номинальный лидер. Прошлые заслуги уже не берутся в учет. Просто все знают, кто в, в каком состоянии, с какими игроками подходит в сезон. И Поэтому отсюда можно проскакивать. Сильнее состав, слабее, больше бюджет, меньше бюджет. Но все это нивелируется в том смысле, если большая самоотдача у игроков, заряженность на борьбу, плюс дисциплина, отличная дисциплина, которая может побить класс. Первая игра очень будет важна как для нас, так и для будивельника в плане того, что как пойти в сезон, как войти, отыграть первую. Поэтому э, я больше настраиваю своих игроков справиться со своими эмоциями, э, показать на то, что то, что мы можем и то, что мы готовили к этой игре и чемпионату в целом. Э, но мы подходим э, к первой игре э, в хорошем расположении духа. Ребята соскучились. От активных игр, Потому что в Литве мы играли практически там, два дня играешь, день отдыхаешь, два дня играешь. И опять же, под нагрузкой как такового отдыха не было. Здесь мы э, входим уже э, неделю, не играя и входим э, в чемпионат, где тоже будет там, через три дня, на четвертой игры, через два, на третье. То есть уже начинается более интересный момент. поэтому... Нам нужно хорошо начать, это самое главное. Показать достойную, достойную игру и качество, качество игры от молодых игроков. То, что пришли легионеры, они добавили в рисунок игры нечто то, то что хочет тренер. Поэтому подбирали тех или иных игроков. Как будет действовать Будивельник, это вы можете у них спросить. Я только ответил за своих ребят. В Франции показывают то, что нехватка хват, не времени, э, несыгранности и в базе нападения, в фазе Еще, на мой взгляд, у нас есть еще одна проблема с разыгрывающим, с поинт Говорю за высокие достижения, у нас пока не такого явного лидера, который может сыграть на этой позиции, Так как я считаю, одна из самых важных у, для любой команды. проблема у нас сейчас пока еще, что эти игры в Франции Трауд играл, травму получил. И его завтра в не будет. Он сегодня проведя начинает такую тренировку с командой, будет побежать по красоте такой момент. надеюсь, чтобы там может с Леоном, с Леоном, с Леоном, с Леоном, с Леоном, с Леоном, И, к сожалению, говорю, не сыгранность это я, но я, у меня, я тренер, как и э, есть система игры в фазе нападения, в фазе защиты, это нужно сыграть. Я просто не даю мяч, чтобы люди бежали, бросали, получили мяч. Они просто в не менялись, играли, как, как хотят. Есть система, которую надо адаптироваться, научить, за это нужен какой-то период. Постараемся, чтобы это, чтобы это получилось, получилось быстрее, потому что игры начинаются, результат нужен и постараемся, родные команды, все, чтобы эту нехватку времени на сыгранство, чтобы раньше успели это, это сделать.